Вітаю студії. Отже, 2014 рік підходить до свого логічного завершення. І Яким був цей рік для України в цілому, для українського парламенту? І з яким настроєм депутати йдуть на так звані новорічні канікули? Ми почуємо від депутата від партії Народний фронт Сергія Висоцького? Вітаю, скажіть, з яким настроєм ідете на канікули? З настроєнням побіждать. Вы один, или ваши друзья також по парламенту? Я думаю, что вся Украина настроена победить внешнего врага Россию, Кремль и Владимира Путина в следующем году. Э, те результаты, которые вы ставили до тех выборцев, которые вас собрали, чи вы выполнили вы? Вы особисто и депутаты? Да, знаете, мне, честно говоря, неинтересно говорить о узкопарламентских вещах. Вот. И, очевидно, мы не можем за месяц после избрания выполнить все наши обещания, поскольку эти обещания касаются достаточно структурных и серьезных изменений в государстве. Давайте говорить шире. 15-й год будет очень сложным, этого никто не скрывает. Никто не говорит, что будет классно, будет легко, но что все начнут очень хорошо жить. Все говорят одно, что если мы продержимся 15 год, если мы сможем правильно реализовать тот громадный военный бюджет, который мы заложили в нынешний году на следующий год. Если мы сможем перевооружить армию, если мы сможем ее докомплектовать, если мы сможем ä, правильно употребить вот эти 156% роста финансирования, все-таки ответить ä, прежде всего военно агрессору, тогда в 2016 году можно будет говорить о некотором развитии. Я надеюсь, что, конечно, будут проведены в 2015 году ряд реформ. Я надеюсь, что сработает реформа по единому социальному взносу, то есть ä, выйдет из тени хотя бы некоторые зарплаты. Я надеюсь, что сумеем, мы как-то сумеем после создания коррупционного бюро побороться с коррупцией, по крайней мере, в высших эшелонах исполнительной власти, в высших эшелонах там, прокуратуры, милиции и так далее. Я надеюсь, что э, будет проведена медицинская реформа. Но нужно понимать, что в 2015 году никому легче не будет. Но главная наша цель это ну, знаете, мы встречаем этот Новый год. Без Януковича. Вот в прошлый Новый год мы все пили за то, что в следующем новом году мы его не увидели. Давайте выпьем в этом новом году, новом году за то, чтобы мы не увидели в следующем году Путина. И если мы этого достигнем, если Украина выстоит, если Украина сможет победить агрессора, если мы сможем дестабилизировать своей победой, своим духом, своей смелостью внутреннюю ситуацию в России, я думаю, что в 2016-м у нас все получится. Получится в 2015-м выдержать, превозмочь, получится в 16-м, в 2017-м, 18-м развиваться и построить нормальное государство. Сергей, якщо для простого глядача у какие главные законы приняла Верховная Рада, на вашу думку? А, ну, главные законы об этом мало говорят, особенно наши, грубо говоря, недругие, в том числе из России, под недруги, которые разогреваются в России, какие-то политические соперники из бывшей власти, которым очень хоть хотелось бы продолжать грабить Украину, как при Януковиче, они мало говорят о том, что фактически этот бюджет становится первым, я не хочу назвать его антиолигархическим, это популизм, но в общем-то бюджетом, который бескомпромиссно ведется по отношению к крупному бизнесу, представителям крупного капитала. Вот, и к тем людям, ну, которых мы правда называем олигархами, на 7, остаются высокими и повышенными плата за рентопользование, за пользование и добычу недр, полезных ископаемых. Фактически дивиденды всех государственных компаний, там, допустим, Укрнафты, компания государственная, дивиденды распределялись до этого непонятно как. В этом году они пойдут в бюджет. Принят закон о трансферном целом ценообразовании, который усложнит уклонение от налогов по Офшором. То есть принят ряд законопроектов, который направлен на отмена выплаты автоматической НДС зернотрейдерам, посредникам и, зерно, и крупным холдингам агропомышленным. агропромышленным. То есть, в общем, этот бюджет направлен на то, чтобы все начали платить налоги поровну, в том числе и крупный капитал, который имеет определенное свое лобби, всегда имеет в исполнительной законодательной власти, то есть в парламенте и в правительстве. Всегда это лобби было, всегда они имеют это медиа рычаги какие-то, рычаги финансовые для того, чтобы давить на власть. Но мы надеемся, что мы в следующем году как-то сможем добиться того, чтобы они честно платили налоги. При этом, конечно же, увеличена и налоговая нагрузка на обычных граждан. Это то, без чего мы не могли обойтись. Это ну, просто 156% роста оборонного бюджета. Это те деньги, которые нужно откуда-то взять. И, к сожалению, без этого, да, введен налог на недвижимость, да, введен налог на автомобили больше трех литров. Но мы посмотрим, как это будет работать, как это будет администрироваться. Ну, будут ли достигаться результаты, эти налоги достигать результатов в плане увеличения доходной части, ну, насколько тут усложнит объективно жизнь украинцам. Если сильно будем их... Ну, сильно и неистерпимо, да, если у людей не будет просто денег, чтобы их платить, ну, тогда это будем пересматривать просто по итогу первого полугодия. Зразумела, Сергей. Ты досить молодой депутат коаліція зараз, за твоєю думкою, вона, є думки, що вона може розвиватися, тому що молоді депутати зараз не підтримують багато законів від блоку Петра Порошенка. Ти знаєш хто. Як ти думаєш, протримається коаліція довго, чи все-таки вона має шанси розпастися? Да, я, думаю, что вопрос ответственности, вопрос ответственности своей э, свою страну, вопрос понимания того, что как бы дестабилизируя ситуацию, ты играешь на руку врага, он не зависит от возраста, он зависит от наличия мозгов. Вот я очень искренне считаю, что те вот замечательные некоторые наши молодые депутаты, которые носят на Кремль. Вот я считаю, что вопрос сохранения коалиции и сохранения единства политикума – это вопрос национальной безопасности. Потому что если это все развалится, мы станем просто открытыми воротами для Владимира Владимировича Путина. Заходи, бери что хочешь. Вот что я думаю. Вопрос ответственности, вопрос ну, просто человеческого разума, понимание, что вообще политика – это не столько пиар, не столько показать себя офигенным каким-то молодым, прогрессивным, а просто реально что-то сделать. Понимаете, вот у нас куча людей, и старшие, и младшие, и люди моего возраста, они вот весь бюджет работали на том, чтобы выбить, там, не знаю, кто-то выбивал бюджет, как, ну, мы там, ну, некоторая группа депутатов с депутатами от самообороны Майдана на оборону, там, на разведке, вот лично я этим занимался, да, кто-то выбивал, как Лилия Михайловна Гриневич, бюджет дополнительный на образование и блокировал какие-то инициативы, направленные на ухудшение, там, врачей. То есть мы... Это реальные, очень реальные процессы. Что особисто изменилось в твоем жизни, когда ты стал депутатом? Я, я договорю по большей Политика это выстраивание процессов, это сглаживание конфликтов, это верстание каких-то взаимных интересов и учетов. А если цель человека это бегать по залу и кричать, значит, том, что он класс, самый классный, и здесь все, должен, все должно, быть правильно, и, и, ну, я не знаю, это да? крик, это не политика, истерика, это не политика. А что, измен... да, что изменилось в году? Ну, понятно, что много возрастов, наверное, на этих добавилось, спокойно, с спокойной психикой, с тем, чтобы оставаться таким человеком, как прежде. Фактически расстрелы, да, ну, революцию, целую революцию настоящую, расстрелы, социальную дестабилизацию, войну настоящую. Ну что, мы все, мы все постарели, но я, думаю, я надеюсь, что мы стали мудрее за этот год. Дякую. Спасибо. Как же вы слышали, студия, это депутат от фракции Народный фронт Сергей Высоцкий. Он говорит, что коалиция, несмотря на все, должна быть единой и сильной. И только так мы можем подолати нашего агрессора, российского оккупанта. Студия.